На станции, в безлюдный чайный, назначенный под снос, какой узор необычайный нарисовал мороз. Среди фантастических растений, цветущих на стекле, промелькивают чьи-то тени, родные в том числе, тех драгоценных и не очень. Теперь со стороны из этой непроглядной ночи они почти равны, шумливых, все же постаревших, озябших без огня, не обязательно умерших, покинувших меня. Что ж, сколько ни броди по свету, судьбу не превозмочь, и ты однажды выйдешь в эту распахнутую ночь, и ни разлук уже, ни горя, свет одолеет тьму, и мы, как прежде, в общем хоре споем по одному.